Привет, с вами Натап, и сегодня мы с вами поиграем в одну игру Maddex 2. И сегодня мы играем в игру, так давайте начнем. Если правда это мое первое видео, как я снимаю э, видеоролики, ну, видеоролики по играм. Ладно, начнем с первой истории. Давайте посмотрим историю, как все произошло. Они играли, подошел злодей сказать смерть и украла его подружку а он удивился и пошел я спаса давайте начнем с самый первый уровень что ж вот у нас такой вот человечек кровавый так может тут где-то все секретики есть может и нет нет тут никаких секретиков так ой Тут есть, тут есть секреты. Можно пройти игру на скорость, получить золотую медаль. Meddex 2. Welcome to Meddex 2. Приветствуем вас, Meddex 2. Так, тут нам показывает, что если, если мы просто на, нажмем на кнопочку, она не, не сильно, она, как прыгнет. А если долго держать, она высоко прыгнет. Так, оп. Так, вот наша жена, подружка, и мы сейчас ее достанем. Вот, все, достанем. Он украл ее опять, и он пошел опять за ней. Так, next. Извините, рекламки. Так, это у нас, давайте теперь тут. Так, мы сюда. Давайте второй уровень будем. Так, тут у нас будет показывать, что нам вот так надо делать. Вот по стенкам прыгать. Но мы это уже знаем. Так, и теперь. Теперь. О, секретик. Тут где-то должен быть ключ. Но я не знаю, где. Где он может быть приблизительно. Вот, вот тут где-то. Вот тут, вот тут, сейчас, сейчас. Ой. Вот на Вот этот ключик мы уже не, не достанем. Ладно. Вот мы опять прошли уровень. Так, второй раз, например, играю. Так, третья часть. У нас сейчас третий уровень. Мы так будем делать <coughs> по три уровня. Так, извините. Берем. Беру. Так, начинаем. Так, мы будем, буду я снимать видео, мы нас Каждый день О, уже ракеты появились да, Самое плохое Да, мимо Так, тут мы Так вот специальные штуки Которые нас поднимают вверх О, там, там секретик есть Там есть секретик Так, у нам вот сюда Вот где-то ключик или секретик Не знаю Секретик мы нашли, а ключик еще нам надо найти. Так, что я тут? Так, вот так, вот так, вот так, вот так. Вот сейчас мы спасем ее. Хоп. Все, мы ее спасим. У нас уже было по счету третий. Сейчас мы будем проходить четвертый. И четвертый уровень. Так. Вот тут у нас сейчас. Извините, так перервался я чуть-чуть. Ой, тут, тут, это тут не то, ловушка. Так нам значит сюда, вот так, вот так, вот так. Четвертый уровень, тут уже прыгать уже посложнее. Да, уже прыгать сложно. Так. Давайте тут надо. Ну, так. Ой, что мы не, не туда зашли. А, нам туда надо. Вот так будем вот прыгать. Уи Уи вот, да, попали. Теперь, так вот, надо нам прыгнуть, нам прыгнуть надо. А. Пусто. Ой! Извините, нарвался <laughs> на неприятности. Ой, заново играем. Я деспам не хотел брать. Блин, куда я опять пошел? <coughs> так. Сейчас мы прыгаем. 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 Вот так. Вот так. Вот так. Вот так. Вот так. Вот. Сейчас hop, проходим уровень. Можно задержать просто. Так, хоп, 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 хоп. Да, долет. Долетели мы. Так, тут мы уже знаем, что там ничего нету. Вы, дорогие. Зрители, то значит, что уже теперь ничего нету. Ну вот и знали. Все, мы прошли уровень. Сейчас будет пятый уровень. Пятый уровень. Это напишите в комментариях, э -э, про какие игры еще я могу снимать видео. Там в комментариях внизу напишите. Тогда я узнаю, какие еще можно игры поиграть. Пишите Я потом Покажу вам Так, нам туда Надо Тут прыгаем, хоп, задержимся Хоп, оп А вот тут вот, вот секреточка, видите? Секрет Комна Секретик, ууу, рубинчик Спасибо Так, теперь мы тут вот прыгаем И все, мы спасли это был, был пятый уровень и мы секрет открыли. Хотя один. Посмотрим, как я делал. Нет, хотя, что, вы Так, реклама. Давайте еще шестой уровень. И все. ой ой ой, -ой я забыла, я забыла, конечно же. Вот тут не надо разгоняться. Надо. Ой, блин, я тут забыл совсем перезагружаем забыл совсем что возможно, не так сейчас я покажу вам самый быстрый способ как пройти эту игру как пройти этот уровень, вот, нам надо тут прыгнуть вот, не тут ну чё, мы, мы, мы по купай, поднимемся а, сейчас я тут мы я упал. Это случайно давайте сейчас вот. вот так вот так тут все это это самый простой способ как пройти на золото вот и все мы прошли мы прошли уровень золотая медаль она и так у меня уже была давайте вот наш последний уровень и мы будем заканчивать Ой. Самое. Так, мы идем по простенькому пока что пути тут я помню, сидел, сидел. Перелет. Вот, помню, сидел на этом уровне и не мог никак его пройти. Ну что, сейчас я могу его пройти? Я, наверное, как видите, нам нужен ключик, чтобы открыть дверь. Так, теперь нам вот сюда надо. Теперь вот так вот паркурим. Тут нам вот так. Вот. Тут вот так. Вот нам надо. Вот так вот. Ой, не туда. Ой-ой-ой-ой. Заметили, ой, заметили, ой, заметили, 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 заметили. Меня заметили. Ой, Меня заметили. Все. Ты так, хана, видно. Все. Ай, капец. Давайте сейчас. Я не хочу идти по сложному пути. Хочу по простенькому. Это тот такой способ непростой. Это, наверное, там, наверное... Ну, вот так, так всего больше, наверное, и делает. Так, дорогие зрители. Так вот. Мы все продолжаем. И вот так вот сюда. Теперь нам надо попасть вот сюда. Потом сейчас поставим вот так вот. Вот тут. Ой, вот тут нам надо поставить. Тут нам надо прыгнуть. Оп, вот. И вот, и мы прошли уровень. Да, прошли. Все. Мои дорогие друзья, мы с вами остановились на седьмом уровне. Потом... А завтра мы поиграем на восьмом, девятом, десятом, одиннадцатом, двенадцатом, тринадцатом, четырнадцатом. И пройдем послезавтра босса. Ну что ж, всем спасибо за, за просмотр. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Всем удачи и всем пока.